Всем добрый день. У нас шумит ГУР. Ну, он, правда, не шумит сейчас, только когда поворачиваем руль. Вот так вот. Руль крутится легко. Но шумит. Произошло это после того, когда я менял сальник. Поменял сальник, он подтекал. Собрал все в обратном порядке. Ну, 3 лопасти у меня выпало. Вставил я их, наверное, так же, но они там одинаковые. И вот началось такое шипение. Будем разбираться.